обзор на нашу халабуду. Всем привет. Вот. Всем привет, друзья. Заходим. Лопата. Книжечка. У нас есть лопата. Сука, шампуры. Вот такое вот окно. Вот есть крыша. Вообще не протекает почти. Вот у нас тут самодельные такие диваны, очень крутые. Вот. Что вам еще рассказать? Удобно. Вот. Есть вот такие вот штуки тут. Привет, друзья. Долбоёб! Нет, иди нахуй. Вот шампура у нас тут висят. Кайфовенько. Иди нахуй сюда. Вот тут костерчик. Давайте я вас пожарю. Я пошутил, мне телефон жалко. Вот. Ну что еще рассказать? Вот такая вот тут у нас лестница на крышу. Вот, чтобы крышу делать, если что. Вот тут всякие